Брат, от аллергии два способа скажу. В первую очередь скажу рецепт Алевтины Федоровны. Это лекарша из Испании. Смотрите, есть сульфат магния, да, слабительный. Возьми, ну неприятный он. И немножко возьми и, ну понял, да? Соси, короче. Понятно, да? А потом, в день 7-8 раз сделай так. Он очищает организм и кишечник. Это слабительно, брат. Почему аллергия бывает? Потому что в кишках очень много шлаков. Понял, да? Пробуй это. А второе, гурмала есть, да? Эсерок называется. Прокипяти и делай, мой, купайся. Во.